Так, всім доброго ранку. Ну що? Перший виїзд з косой. Їду косити огородики. Пора вже їх звалить. Їду на 25-ки. Так, це що, це що в нас виходить? 24 й год, синакос розпочата. Зараз чуть-чуть. Марафет тут на выдон, блин. на это вычерком. Потолок надо попитклеивать, зарабив потолок сюда. Вот хорошо, что есть два трактора. Тот еще не успел доработать. Ну, на этом я собираюсь окосить э, огородик. У меня там такие неудобные три или четыре огорода. А там хорошая. Коса. На мази все. Сейчас ножи наточу. И вперед. Чуть-чуть марафет на воду. Дверку не дорабил. Того, что не понравилась мне оця, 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 идея. вот эта идея. Выворачиваю тут. Он уже вывернула его. Короче, дверку, наверно мы снимем. На сезон. Потом Короче, это будет проект на зиму. Ну, тут, как всегда, он стоит разибранный, не успеваю. Значит, сейчас чуть-чуть ножи наточу и вперед. Там покажу. Так, там два кусочка он там скосил. Возьми маленький кусочек. Раньше косил, туда, я Сейчас ось болота стоит вода, блин. По меня, блядь. Ну, не было раньше воды. Ну, всегда тут было накрувато, но чтобы вода стояла, болото. Такого не ну, вот было. Так что копилочка то отлично вообще. Я тут по тыхе нечто. трактор там не в сады. Так что, вот оно, выше оно скажет. Тут есть кусок один есть. Ой, оно видно вот сразу. Я, блин, человек корову не держит. Нема никакой, ну там, чтобы кормить. И не отдает, говорю, ну зачем? Хай будет. Хай будет, значит, хай будет. Как бы с косынку я, блин, тут забрал бы. А так он... Они не, в том году скосили что-то там, пытались завывести его, бросили, короче. Ходила тренинг. Так что сезон распочато. Где у меня такая два огородника зона. Русь проехал. Контролируя, а я спросил, как скосил, как можно. Есть на чем настроить пресс. Уже. Вот тут вот была без вот такая травычка. Вот это да, я понимаю. Короче, пролетит сейчас только что еще один... ну, это наш, это местный, скажем так. Сразу прогнал, за секунду. Покружлял, покружлял и улетел. Так, за огороде Я скучил страшно, блин, за ходьбой. Но она мне еще, конечно, надоест, потом уже буду в конце как там. Косыть, думаешь, я как это все задавкало. А сейчас вот начал косыть. Я тут и потихоньку косу на первом. Потому что, ну, разогнать надо, надо разворачиваться постоянно. Конечно, скучил. Вот же трактора там постоянно круто, чего, блин, ты кинца не краю мая. Ты А то выехал. Яка, яка замечательная вещь, гидроусилитель. Это вообще, блин. Я тут, кстати, забыл. Милое тело. Я тут разворачиваюсь вообще, блин. Просто не руль крутил. оператор, так? заканчиваю я. Чуть-чуть уже меня тут осталось. А. Помощник со мной. Коротше, тут вже їх троє. Косочок тут такий у мене сіна був. Ну, це як, я тут касив, але ніколи не вбирався, людям там косили. А тут його забросили в тому году. Просили мене скасити, але ну, сіна в тому году вистачало. Я його не, не, не встиг скасити. как бы и забыл, подумал потом, забыл, короче. Сейчас пришло время, ну, много уже старой травы. Ну, надо убрать, э, так как, может, какая-то тава вырасти на другой укос. Так, что-то так прокинул приблизительно сегодня на косы я уже десь... Соток 80, наверное. Десь так. Короче, у может там, где я начинал снимать видео, два участочка. Потом возле дома два участочка. И вот все тут. Так что я хоть так. Коса косы пока тут тут Вообще отлично. Трактор. Все в порядке. Так, так, а ну. Кому... Потом это видео ставим под добавке комментуем, подписываемся на канал. Скидка получится интересная, тюкнивая. Всего -тю, все на все, косы. Так что до, до новых встреч.